Привет. Я вот решила так импровизированно записать видео. Разговаривать я сегодня буду по-русски на моем родном языке. Я знаю литовский и английский, но я не могу, у меня нет сил разговаривать сейчас на иностранном языке, находясь в данной ситуации. Наверняка уже многие знают, что идут интенсивные дискуссии насчет фестиваля «Комбинат» и нахождения в его программе израильского гражданина. Об этой проблеме я узнала буквально вчера. Не знаю, мне кажется, существует она не сильно дольше. Буквально вчера же вечером организаторы выпустили стейтмент насчет этой ситуации. Содержательного в нем мало, ну, какой-то четкой позиции я не поняла, но хочу сделать фокус на том, что они говорят, что поддерживают сложные дискуссии и поощряют их, что это как бы незаменимая часть как бы существования в сообществе и так далее. Не помню дословно, но смысл примерно такой. Да, мне стало интересно, как бы я в целом, да, поддерживаю эту идею, что как бы сложные темы важно поднимать и осуждать. В свете этого сильно необъяснимым, мне кажется, избегание еще одной сложной темы. И вы наверняка о ней уже тоже знаете и слышали. Да, это случаи сексуального харассмента в неправительственной организации и действия Сианус-группе по тому, чтобы не дать этой истории выхода в публичность. Профсоюз ГИПС тоже играл в этом не последнюю роль, однако они это упорно скрывают и даже, наверное, больше, чем харассмент в Сианус-группе, как ни странно. Сегодня я написала свои вопросы в Фейсбуке и в Инстаграме организаторам фестиваля. Какое-то время они спокойно висели, но в какой-то момент их начали яростно чистить. Точнее, в Фейсбуке были комментарии моего мужа, и их почистили. Я запостила дословно то же самое, это почистили. Запостила знакомая, которая нас поддерживает, тоже зачистили. Вот, но этим не ограничились, и мы с мужем получили на почту вот такие вот письма. Да, довольно сложно мне это комментировать, но на самом деле вот об этом всем в комплексе я и хотела сегодня поговорить. И свой рассказ поделю, наверное, на 3 части. В первой я вообще расскажу, что там за замес со стейтментом Гибса для Сенус-группе и решением контролера. Вот. Во второй части я в целом кратенько вообще расскажу, покажу, как кошмарил меня гипс и за что вообще там последние 2 месяца. Вот. А в третьей части я тоже расскажу историю, которая случилась со мной. И если честно, не знаю почему, но мне кажется, что это главная причина, по которой меня так яростно давят гипс. В общем, что за ситуация была с группе, я рассказывала вот по ссылке выше в био. Сегодня начну с части, где гипс выпускает стейтмент, где осуждает как бы действия, как это называть, даже не знаю, насильника, актора насилия, харассера. Блин, ну, короче, чувака, вот, который все это сделал, и признает, что как бы пострадали члены профсоюза. Насколько я помню, из пострадавших от действий СИГа были только мы с мужем. Вот. Как я рассказывала в предыдущем видео, они это яростно отрицали сперва. Первый раз о ситуации я упомянула 22 мая. Стейтмент вышел 10 июля. А, Казалось бы, очень странная причина для такого большого гэпа, но мне кажется, она понятная, потому что 7 июля вышло решение контролера по моей жалобе. Точнее, не решение, а рекомендации для Сенус группе по предотвращению харассмента внутри организации.
Я подавала жалобу в службу контролера по равным возможностям. Вот, в жалобе мне отказали, потому что я волонтер. Да, если вы не знали, то для волонтеров не существует пока что равных возможностей, и неизвестно, будут ли они когда-то. Вот, но как бы контролер, изучив мои доказательства и аргументы, пришла к выводу, что как бы они достойны внимания, да, и как бы что вот она вправе, она может выпустить им рекомендации. И больше всего, наверное, интересует меня в этих рекомендациях, что она говорит Сенус-группе, что страдают от таких действий не только прямые жертвы. В общем-то, жертвами являются вся организация, другие сотрудники и волонтеры. А, Вот. Поэтому в стейтменте 10 июля также было признано, что пострадали члены ГИПСа. Как я помню, никто себя пострадавшими не заявлял косвенным образом, кроме нас с мужем. Вот, но, как я напомню вам, ГИПС сопротивлялся этому факту с самого начала. Сперва меня за саму весть о том, что такое происходит в дружественной организации, меня назвали клеветницей. Что мои слова клевета, и, как сказал Юргис Валикавичус, какие-то сообщения, которые не связаны с реальностью. Вот, но 10 июля они почему-то с реальностью внезапно связались. И почему-то за это никто передо мной не извинился. Ну и по классике, не знаю, по учебнику абьюза, эти люди, когда увидели, в общем-то, доказательства, которые отрицать уже как-то непорядочно, они переключились с сути проблемы на форму проблемы. То есть не то чтобы этой проблемы нет, но я стала проблемой. То есть меня вот сам Юргис в чате Гипса называл сумасшедшей, что меня надо успокоить, что я вообще не понимаю, что происходит. Ну, знаете, такая истеричка вот времен Фрейда. Хотя изначально я объявила о том, что в том числе благодаря и событиям в Сенус-группе я оказалась в психиатрической клинике, потому что за этот месяц мое психическое здоровье сильно ухудшилось. Хотя на самом деле оно начало ухудшаться еще с ноября прошлого года, но об этом я расскажу чуть попозже. А сейчас самый важный факт — это то, что люди воспользовались моим уязвимым состоянием, чтобы меня очернить. Вот, показываю еще раз это письмо неприятное, не то угрозы, не то непонятно что. Вот, и я замечаю такой момент, что здесь сказано о том, что я разгласила внутренние данные. Хм, я не знаю, вот интересно, о чем это. Мне кажется, вот об этом самом стейтменте. Напомню или вновь скажу, что мы подали жалобу в ГИБС 22 мая о происходящем в дружественной организации и об участии в этом членов профсоюза. Также мой муж опубликовал пост в Фейсбуке об этой ситуации параллельно с жалобой. Кстати, его зацензурили изначально, и на вопрос вообще, как он оказался на премодерации вдруг, нам ответили случайно. И, кстати, в момент публикации этого стейтмента нам тоже сказали, что это получилось случайно. Вот, сомнительно, правда? Ну, смотрите, вот все это как бы оказалось под постом моего мужа. Значит, адресовано непосредственно нам, как жертвам всей этой ситуации. То есть я, ну, как бы не вижу вообще перед собой никаких препятствий для его публикации. Это, по сути, мой рассказ о себе, о своем опыте и о том, чего я наконец-то добилась. И почему я не могу публиковать эту информацию? Почему она закрытая? Она адресована мне, она адресована моему мужу. НДА с гипсом мы никакого не подписывали. А зачем он тогда адресован нам? Я бы еще поняла, если бы мы наняли хакера, не знаю, и раскопали его где-то под 7 замками, где-то там. Как бы я еще поняла бы наезд. Но в этом случае, мне кажется, это вообще не работает. Параллельно с этим скажу о том, что я считаю, что люди, которые когда-нибудь решат прийти
все нас в группе волонтерами. Я считаю, что они о своем волонтерстве должны принять информированное решение. Сокрытие этой информации — это, ну, нанесение вреда потенциальным людям. Это, ну, как бы я бы приравняла это к преступлению, честно. Потому что эта информация закрыта быть не должна. Эта информация должна быть везде и легко находиться, и доступна людям. Это, блин, это общественный интерес. Обществу важно знать, что вообще происходит и почему. И я считаю, даже как основа для дискуссии внутри сектора, эта информация должна быть вовне. Потому что, ну, как бы, блин, люди должны не под ковер это заметать, а обсуждать, как же так получилось, что, блин, мы такие речи красивые толкаем, а сами, блин, делаем вот то, что осуждаем внутри, что внутри почему-то эти все красивые правила не работают. Этот аргумент, что это какая-то внутренняя секретная информация, ну, как бы вообще несостоятельный. Я бы, если б была на месте, вот, да, на своем месте в прошлом октябре-ноябре, я бы, если узнала, что вообще творит как бы чувак с властью внутри организации, и что, по сути, он остается без какого-либо наказания за это, без ответственности, ну, как бы, нет, однозначно. Как бы еще хочу затронуть один важный момент. Вообще аргумент был основной, почему эта инфа не должна быть обнародована, доступна всем, состоял в том, что нападут страшные провоки, и это будет конец Сенос группе. Ну, то есть я понимаю, что увеличение хейта — это неудобство, это неприятно, никому неприятен хейт, и особенно сотруднику, который его разгребает. При этом как бы приходится признавать тот факт, что если ты публичное лицо, организация или человек, ну, к сожалению, хейт как бы является неотъемлемой частью этой публичной жизни. Просто хотелось бы вот, правда, понять, а есть ли что-то еще? Есть ли какие-то, ну, другие аргументы, почему нельзя это публиковать и как по-особенному могут навредить, ну, именно провоки? Потому что по моему мнению, для провоков, ну, как бы они женщин сами-то не очень уважают. То есть мне кажется, что если они узнают эту информацию, они подумают: о, блин, у нас с чувачком оказывается как бы больше точек соприкосновения, чем мы думали. Ну, а если кто-то поржет над как бы каким-то лицемерием или как бы взаимоисключающими вещами, то, ну, это продлится, ну, сколько, неделю, может быть, ну, как бы это быстро надоест. Я вижу ситуацию так, что реальная угроза — это коллеги по сектору, это какие-нибудь органы государственные, которые могут оштрафовать, наказать, чего-то лишить. И вот знаете, типа, блядь, по делам. Ну, блин, ну реально думать было надо, прежде чем делать. Как бы это не я сейчас подставляю как бы организацию. Она в лице вот этого человека, актора насилия, себя подставила. И как бы то, чего они, ну, по моему мнению, по-настоящему боятся, ну, это реальная ответственность, а не каких-то там провоков. Если подытожить, я отрицаю какую-либо свою вину в, так сказать, разглашении внутренней информации, потому что информация о харассменте, о сексуальном харассменте в общественной организации, она должна быть разглашена. Я гражданка Литовской Республики, и я считаю, искренне считаю, что это мой гражданский долг.